уважаемый господин президент, уважаемые коллеги, дамы и господа. Прежде всего, выражаю искреннюю благодарность хозяевам конференции, правительству Нидерландов за их радушие и гостеприимство, высокий уровень проведения конференции. Считаем, что особая роль кс состоит в придании нового импульса к выполнению целей продекларированных конвенций. Поступательное развитие положений конвенции, обеспечившее в свое время принятие консенсусом. Киотского протокола должно быть продолжено согласованием механизмов его реализации. По нашему мнению, согласование механизмов, обеспечивающих реальное сокращение парниковых газов, способно ускорить и процесс ратификации протокола. Со своей стороны, Украина подтверждает готовность к выполнению взятых на себя обязательств в рамках конвенции и протокола и готова сделать все от нее зависящее для практической реализации положений этих документов. Считали бы целесообразным, чтобы все без исключения механизмы, предусмотренные протоколом, нашли в дальнейшем равные возможности для их практической реализации. Кроме того, мы поддерживаем предложения, направленные на выполнение сторонами Конвенции части своих обязательств по сокращению выбросов непосредственно на своей территории, что, безусловно, будет поддержано абсолютным большинством граждан наших стран. В настоящее время в Украине осуществляется кардинальная структурная перестройка экономики направленная на создание экономической инфраструктуры рыночного типа. Одновременно решаются сложнейшие экологические проблемы. Украина, как и другие страны с переходной экономикой, имеет большие потенциальные возможности для эффективного сокращения выбросов парниковых газов в случае осуществления модернизации ее промышленности на основе широкого внедрения энерго- и ресурсосберегающих технологий источников энергии. Мы заинтересованы в создании гибких механизмов для ускоренного формирования инфраструктуры рыночного типа на основе самых современных технологий. Мы считаем, что именно внедрение современных технологий является главным направлением реализации целей конвенции и протокола. С учетом этого мы будем поддерживать проекты, предусматривающие передачу именно таких технологий. Механизмы реализации протокола должны быть интегрированы в систему механизмов устойчивого развития, ибо выполнение обязательств, связанных с реализацией конвенции, требует решения проблем бедности, учета специфики развития различных стран, в частности, стран с переходной экономикой. I <laughs> enjoy Ukrainian delegation which uh, are presenting here in uh, COP6 conference and we, uh, have, uh, we have some position paper, and we have our own uh, remarks and suggestions to some uh, appro to, to approve a situation and to, uh, to make our, to, make our uh, to do our part of uh, being uh, not climate changed in future, you no and there are 16 of our people here uh, every from different ngos and we are here to show our our position and to to make officials uh, hear the voice of ukrainian ngos thank you